Bonjour à tous, bienvenue dans ce webinaire. Добрый день, дамы и господа, добро пожаловать на наш вебинар. Nous allons présenter le produit N de la gamme Project. Сегодня мы представим вам продукт N из гаммы Project V. Но сначала поставьте нам знаки, что вы нас хорошо слышите. Плюсики или десяточки. Спасибо. Ouais? Alors, dans un premier temps, nous allons présenter les différentes infections susceptibles de toucher les voies urinaires. Итак, сначала поговорим о различного рода инфекциях, которым подвержена наша мочеполовая система. Dans un second temps, nous verrons comment prévenir ces infections grâce aux produits И N. во второй части вебинара мы поговорим о том, как мы можем предотвратить эти проблемы с помощью продукта N. Alors, l'infection des voies urinaires peut affecter différents organes du système urinaire. Итак, воспаление мочеполовых путей может затронуть различные органы мочеполовой системы человека. L'infection peut toucher les reins, qui assurent la filtration du sang et l'élimination des Инфекции déchets. могут поразить почки, которые обеспечивают очистку крови и выводят продукты жизнедеятельности. Elles peuvent toucher les urètres, c'est-à-dire l'organe qui permet le passage de l'urine des reins vers la vessie. Также инфекции подвержены и мочеточники, то есть это каналы, которые обеспечивают прохождение мочи от почек к мочевому пузырю. L'infection peut également toucher la vessie, qui est l'organe qui permet de stocker l'urine. Также инфекция может поразить и мочевой пузырь, который обеспечивает накопление мочи в организме. Elle peut également toucher l'urètre, qui conduit l'urine de la vessie vers l'extérieur. Также это может коснуться и мочеиспускательного канала, который выводит мочу из мочевого пузыря. Et chez l'homme, elle peut toucher la prostate, qui est la glande de l'appareil reproducteur qui entoure l'urètre. У мужчин это также может затронуть предстательную железу, которая является важной составляющей репродуктивной системы мужчины и окружает мочеиспускательный канал. Parmi les infections les plus courantes, on va distinguer Среди самых распространенных видов инфекции мы можем выделить две. alors, la cystite infectieuse, qui est la forme la plus courante d'infection. Это инфекционный цистит, который является самой распространенной формой заболевания. Elle se manifeste par la présence d'une bactérie, appelée Escherichia coli, dans les urines. Значит, инфекционный цистит проявляется наличием бактерии Escherichia coli, или, как мы ее называем, E. coli, кишечная палочка, в моче. La prolifération de ces bactéries va se faire dans la vessie. Распространение этой бактерии происходит, как правило, в мочевом пузыре. Et cette infection touche majoritairement И les hommes. эта инфекция касается в основном женщин. La seconde infection la plus courante est l'urétrite. Elle touche Второе, самое распространенное заболевание, это уретрит, который затрагивает мочеиспускательный канал. L'urétrite est généralement due à une infection sexuellement transmissible, à chlamydia ou au gonorrhée. Уретрит чаще всего вызывается заболеваниями, передающимися половым путем, хламидиями или гонококками. L'urétrite touche principalement l'homme et peut s'accompagner d'une infection de la prostate, appelée Уретрит чаще всего проявляется у мужчин и также может сопровождаться воспалением простаты, так называемым простатитом. Les infections urinaires affectent différemment les hommes et les femmes. Мочеполовые инфекции по-разному затрагивают мужчин и женщин. Les femmes sont beaucoup plus touchées que les hommes pour une raison évidente. Женщины намного чаще страдают воспалениями мочеполовой системы из-за очевидных причин. L'urètre de la femme est beaucoup plus court que celui de l'homme et facilite donc l'entrée des bactéries dans la vessie. Мочеиспускательный канал женщин намного более короткий, нежели у мужчин, и поэтому бактерии легче проникают в него.
On estime que 50% des femmes ont déjà eu une infection urinaire. По статистике установлено, что 50% женщин уже хотя бы раз в жизни перенесли мочеполовую инфекцию. On estime également que 2 à 3% des femmes contracteraient une cystite. Также статистика говорит о том, что от 2 до 3% женщин ежегодно заболевают циститом. Les hommes, quant à eux, sont principalement touchés par des affections liées à la prostate. Что касается мужчин, то чаще всего инфекции поражают простату. Les hommes sont également touchés par l'urétrite, c'est-à-dire l'infection de l'urètre, qui est le plus souvent liée à une activité sexuelle. То есть мужчины также подвергаются такому заболеванию, как уретрит, то есть воспаление мочеиспускательного канала, и это связано с сексуальной активностью. De manière générale, voici les symptômes qui peuvent... Я прошу вас внимательно посмотреть на те симптомы, которые должны вас встревожить. Une fréquence anormalement élevée de miction, de jour comme de nuit. Это значительное повышение позывов и частоты мочеиспусканий и как днем, так и ночью. Un besoin persistant de Это постоянное настойчивое желание опорожнить мочевой пузырь. une sensation de brûlure, de douleur. Это ощущение жжения и боли при мочеиспускании. Des urines troubles, fortement malodorantes ou la présence de sang. Это моча мутного цвета, возможно, с резким неприятным запахом или наличие крови в моче. Des troubles liés au débit urinaire. Это недержание, потеря контроля над мочеиспусканием. Une perte involontaire ou incontrôlable. Это проблемы с количеством мочи. Des douleurs Боли в intestinales. кишечнике также могут сопровождать эти воспаления. Et tous ces symptômes peuvent également s'accompagner d'une grande А также ощущение общей усталости при наличии других симптомов. En principe, l'urine est stérile et notre système urinaire possède de nombreux moyens de défense qui le protègent contre les infections. Вообще наша моча человека в организме стерильна, и организм обладает множеством способов защититься от инфекций. Le flux urinaire se charge d'expulser les bactéries. Так ток мочи вымывает бактерии из мочеиспускательного канала. L'acidité de l'urine empêche le développement des bactéries. Кислотность мочи препятствует размножению бактерий уже внутри. La surface lisse de l'urètre rend difficile la remontée des bactéries. Гладкая поверхность мочеиспускательного канала мешает тому, чтобы бактерии проникали обратно. La paroi de la vessie a des propriétés antibactériennes. Стенки мочевого пузыря, в свою очередь, обладают антибактериальными свойствами. Le système immunitaire lutte naturellement contre les infections. Иммунная система организма естественным образом борется с инфекциями. Et enfin, chez l'homme, la prostate sécrète des substances qui protègent le corps. И у мужчин простата выделяет субстанции, которые защищают мочеиспускательный канал. Mais dans certains cas, tout cela ne suffit pas à prévenir. Но иногда и этих естественных средств защиты организма не хватает для препятствования инфекции. Pour prévenir les infections, il est conseillé de boire au moins 2 litres d'eau. Что мы с вами можем сделать для дополнительной защиты? Во-первых, это пить достаточное количество воды, как минимум 2 литра в день. Il est également conseillé de ne pas se retenir d'uriner trop longtemps. Также рекомендуется не терпеть долго, и регулярно опорожнять мочевой пузырь, ходить в туалет вовремя.
d'uriner après un rapport sexuel, обязательно опорожнять мочевой пузырь после полового контакта, d'avoir une bonne hygiène, y compris au niveau intime, следить за общей гигиеной тела и в том числе за гигиеной интимных зон, et de consommer N de la gamme Project V, le complément alimentaire qui veille au maintien du système а также употреблять продукт N, биологически активную добавку, которая поддержит здоровье вашей мочеполовой системы. N, c'est le complément alimentaire qui va veiller à la santé des voies urinaires. N – это биологически активная добавка, которая будет следить за здоровьем органов мочеполовой системы. Il va agir sur les affections et dysfonctionnements susceptibles de rendre la miction problématique. N будет оказывать благоприятное воздействие на разные системы, связанные с мочеполовыми органами. Il va veiller au bon fonctionnement du système urogénital. На благоприятное функционирование урогенитальной системы. Il va stimuler le système immunitaire N стимулирует иммунную систему et booster le système énergétique. и также повышает энергетическую систему, энергетический статус. Alors, quelles sont les améliorations qui ont été apportées à la formule? Donc, les améliorations entre Nutrimax Давайте посмотрим, сравним продукт Nutrimax и продукт N и посмотрим, какие изменения были внесены в его формулу. Nous avons remplacé le gluconate de fer par du pidolate de fer, car cette source a une meilleure biodisponibilité. Итак, первое, мы заменили глюконат железа пидолатом железа, так как это более биодоступный, легче усваиваемый источник железа. Nous avons ajouté un extrait de griotier, puisqu'il facilite les fonctions d'élimination. Мы добавили в состав экстракт плодоножек вишни, которые облегчают функцию мочеиспускания. Nous avons remplacé la poudre d'amamélis par un extrait d'ispourin, ce qui correspond à 300 mg d'équivalent. Мы заменили порошок виргинского ореха на экстракт виргинского ореха в составе 10:1, что значит, что соответствует 300 мг исходного сухого сырья растения. Nous avons augmenté la quasi-totalité des dosages en vitamines et oligo-éléments. Мы увеличили дозировки практически всех витаминов и олигоэлементов, входящих в формулу, как вы видите. Et enfin, nous avons opté pour une gélule végétale qui convient au plus grand nombre de И, consommateurs. наконец, мы выбрали капсулу растительного происхождения, которая подходит для большинства потребителей этого продукта. N permet donc de préserver notre système urogénital. Итак, N защитит здоровье нашей урогенитальной системы. Dans un premier temps, N va veiller au bon fonctionnement de Прежде всего, N поддержит правильное функционирование мочевого пузыря. Pour rappel, elle est le réservoir où notre corps stocke l'urine. Et c'est là qu'on colonise les bactéries lors d'une Давайте еще раз вспомним, что мочевой пузырь является органом, который накапливает мочу в организме и в котором больше всего происходит размножение бактерий. N va également veiller au bon fonctionnement des N также прекрасно влияет на функционирование слизистых. Comme indiqué précédemment, les parois lisses de nos organes vont limiter la circulation des Как уже было отмечено ранее, гладкие стенки наших внутренних органов препятствуют проникновению бактерий. Et grâce aux vertus de ces plantes, N contribue aussi aux fonctions d'élimination urinaire et notamment au maintien d'un bon débit lors de la И miction. благодаря всем вышеперечисленным свойствам N также отлично способствует функции выделения мочи и, в частности, хорошему оттоку мочи во время мочеиспускания. En plus de veiller à la santé du système urogénital,
N va également renforcer le système immunitaire. Помимо того, что N отлично влияет на урогенитальную систему, N также усиливает иммунную систему. Nos défenses naturelles seront alors plus efficaces pour lutter contre les intrus. Таким образом, при помощи этого продукта наши функции естественной защиты организма будут еще более будут повышенными. N stimule également le métabolisme énergétique et permet donc de réduire la N также стимулирует энергетический метаболизм и снижает ощущение усталости. Ces actions sont possibles grâce à la synergie des plantes, de vitamines et d'éléments. И все это воздействие благоприятное стало возможным благодаря удивительной синергии различных растений и витаминов, которые мы собрали в этом продукте. L'angélique est incontournable pour la santé des femmes et plus particulièrement de leur santé urogénique. Например, ангелика китайская – это совершенно необходимый продукт, необходимая составляющая для здоровья женщин, особенно для мочеполовой системы. Notamment à éliminer l'inconfort de la femme ménopausée. Особенно хорошо она воздействует на женщин, находящихся в состоянии менопаузы. Le griotier, quant à lui, joue un rôle dans les fonctions d'élimination urinaire. Плодоножки вишни играют большую роль в функции мочевыделения. Le busserol soutient les fonctions de la vessie et aide notamment au bon débit. Толокнянка обыкновенная, или мы ее иначе называем медвежье ушко, поддерживает функции мочевого пузыря и способствует хорошему току мочи. L'amamélis va compléter ces actions, notamment en offrant une résistance lors des cycles. Виргинский орех или гомомелис дополняют это воздействие, особенно в предменструальном цикле. Enfin, les vitamines du groupe B ainsi que les oligoéléments vont veiller au bon fonctionnement du système immunitaire et du métabolisme. И, наконец, витамины группы В и микроэлементы способствуют хорошей работе иммунной системы и энергетическому обмену. Voici quelques informations supplémentaires sur Давайте посмотрим чуть больше информации об ангелике китайской. La consommation d'angélique va permettre d'activer le métabolisme et de favoriser sa purification. Употребление ангелики китайской поможет активировать метаболизм и также очищение организма. Cela va permettre d'entretenir la santé du système urogénique. Ангелика китайская прекрасно поддерживает здоровье урогенитальной системы. Les résultats d'une étude scientifique suggèrent que l'angélique permettrait d'inhiber la cristallisation des oxalates de calcium. Результаты клинических исследований говорят о том, что ангелика китайская борется против, ингибирует кристаллизацию оксалатов кальция. Elle empêcherait donc l'apparence de calculs dans И, les voies. соответственно, препятствует образованию камней в мочевыводящих путях. En ce qui concerne le griotier, Что касается плодоножек вишни, le griotier facilite les fonctions d'élimination de l'organisme. плодоножки вишни, в принципе, усиливают и облегчают функции выведения продуктов жизнедеятельности из организма. Par conséquent, il veille au maintien de la bonne santé du système. И, соответственно, он поддерживает, плодоножки вишни поддерживают мочевыводящую систему в прекрасном состоянии. Le griotier est traditionnellement utilisé pour ses fonctions diurétiques. Плодоножки вишни с давних пор использовались ввиду своих диуретических функций. Il permet donc d'améliorer l'élimination rénale et de la rémunération. Плодоножки вишни активно усиливают очищение, выведение продуктов жизнедеятельности из почек и дренируют весь организм.
noter que notre extrait de griotier est Ну и fabriqué хочется отметить, что наш экстракт плодоножек вишни, который мы используем, выращен и сделан во Франции. Enfin, quelques mots sur le busserolь. И, наконец, еще несколько слов об экстракте листьев толокнянки. Le busserolь soutient la fonction normale de la vessie et aide à un bon débit. Толокнянка или медвежье ушко поддерживают нормальную функцию мочевого пузыря и помогают хорошему мочеоттоку. Le busserolь est traditionnellement utilisé pour soulager les symptômes des infections récurrentes légères des voies urinaires. Также толокнянка традиционно всегда использовалась для облегчения симптомов возобновляющихся инфекций мочеполовых путей, то есть для снятия ощущения жжения и других неприятных ощущений. En particulier, il diminuerait la sensation de brûlure pendant la miction et réduirait la В частности, толокнянка отлично снимает ощущение жжения при мочеиспускании, а также помогает снизить желание, постоянные позывы к мочеиспусканию. Alors, pour conclure, je dirais que le produit N de la gamme Project V est un produit incontournable pour la santé du système И immunitaire. в заключение я еще раз хочу сказать, что продукт N – это абсолютно необходимый продукт для здоровья мочеполовой системы. Aussi bien adapté à l'homme qu'à la femme, il permet de prévenir les infections. Он отлично подходит как мужчинам, так и женщинам, защищая и тех, и других от различного рода заболеваний. Ce webinaire touche à sa fin. Merci à tous pour votre Ну, attention. наш вебинар подходит к концу. Мы вам все рассказали. Спасибо вам большое за внимание и до будущих встреч. Merci beaucoup. Au revoir. Спасибо большое.